подписчики и зрители канала. Вы находитесь на канале «Все обо всем». Сегодня будем делать ремонт вот такого вот, получается, вентилятора. Он гудит и не крутится. Сейчас я его попробую отремонтировать. У него масла не хватает в втулках, и при этом он не крутится. Вот здесь все вот так идет туго. И когда включаешь в розетку, он, получается, гудит и не может с места провернуть. Вот оно с горя пополам ездит. Что для этого приготовил масло вот такое вот. У меня есть шприцы. И принес я солидол, чтобы смазать все. Ну и, естественно, сейчас я его разберу и посмотрим, что у него находится внутри. Что именно здесь, как получается, все в пыли. Сейчас я его дальше начну разбирать. Это все, естественно, я вот этот пыли почищу. Здесь, как получается, внутри находится сам конденсатор, запускающий двигатель. И здесь имеется сам редуктор, который поворачивает влево-вправо. Сейчас именно откручу я вот эти, как получается, гайки. И дальше будем мы все это дело разбирать. Что именно о чем рассказать, я уже, как получается, разобрал. Здесь получается вот такая, как идет якорь, вот с таким вот резьбовой частью. И потом здесь больше такого ничего нету. Сейчас все дело я смажу. Естественно, здесь солидолом все пройдусь. И в эти, как получается, подшипники я тоже добавлю все, как получается, масло из солидола. Ну, естественно, сейчас все крутится, все работает. По идее, уже более-менее стало. Вон она. С места хорошо стало крутиться. Ну, что именно, сейчас я его весь почищу. И соберу, и посмотрим, что именно у нас с этого дальше произойдет. Что именно хочу рассказать, я, как получается, отремонтировал и получилось все на окей. Там, конечно, кое-какие провода были оголенные, но так за них, думаю, никак не возьмешься. При этом он крутит. Все работает, как видно, режимы переключает. Крутится, как получается, самостойка в разные стороны. Работает тоже все превосходно. Сейчас я соберу, получается, весь комплект и покажу, что именно уже я сделал. Здесь вентилятор написано X-Maker FS 40639. Это не важно, напряжение 220, 40 Вт. Всего 40 ваттный вот такой, как получается, вентилятор. Что именно я уже собрал, как получается, вот он сам вентилятор. Здесь, как получается, такая стойка. И он уже в полном сборе. Естественно, там уже подключил. Здесь у меня свет. Вон, как видно, вам стол, на котором я все делаю. И сейчас я включу. Это первый режим. Второй режим. Вот третий режим, второй режим. Сейчас включим, чтобы он ездил. Вот он ездит в разные стороны, дует, и все отлично. И так далее. Здесь еще есть, получается, еще режимы. Второй, вот это третий. Как получается, он тоже работает, только крутится влево-вправо, уже без без принудиловки. Здесь можно самому включать, а здесь уже с ней идет. Ну а так, вроде все нормально. Вот первый режим, вот я выключил, вот первый режим, все неплохо. Что именно хочу сказать, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, тем, кому нравятся такие ремонты быстрые. В домашних условиях можно отремонтировать
Только надо масса, солидол и старание работать отверткой. А так, всем удачи, ну и пока-пока.